Здравия, мои дорогие зрители и читатели. Хельда, стихи и песни о любви, стихотворение 27. Если нет любви. Если нет любви, нет нигде любимой, ты ее зови песнею незримой, ты ее рисуй словом откровенным, ласку поцелуй, посылай вселенным. Образы ее сотвори земные, платье и шитье, глазоньки родные, сладкие уста, тихие напевы, милые места, встреч мирских посевы, счастье и детей, долгие разлуки, огненных ночей, ласковые руки, и тогда она, словно стих, вернется. И придет весна, и сердец коснется. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Хельда, стихи и песни о любви, стихотворение 27. Если нет любви.